Чтобы вообще это самое, поплясать, и она тогда, поляна вообще быстро равна. Все будет утоптано. Пару танцев. Знаете, какие танцы? С бубном. С бубном. Давайте. Так, что-то бубен нужен, да, или что? Бубен в душе, да. Как раз дозированная. Вот это? Можно спросить, а для чего? Икра? Да, там у тебя, да? Я большего Я объясню, количества. смотрите, когда вы топите снег и лед, образуется линия. Когда вы воду набираете, то снег и лед быстрее топятся. То есть там образуется как бы уже внизу такая пленочка воды. Температура выше, там ниже. Уже ясно будет процесс таяния быстрее. То есть быстрее. Вам может наливать. Мы вот когда физика. Ну, не, она фразу сказала, что вот если... Не, ну допустим, Его нужно было что? вот казалось бы, мы знаем, да, жидкое, твердое, газообразное, да, но лед, допустим, у него, Надя, бутылку в сумку положи, чтобы... допустим, там образно 15 или там 20 стадий замерзания разные. Так, сейчас давайте я сейчас. Горячая пила? Да, еще и разрезали. Двое, да она вообще, не дай бог. Так, можно там у меня топорик, вот, если не сложно, там рядом. Здесь зеленый, нет, зеленый рюкзак. Я тебя не воровал, да? В нем топор. Высохнет, потом приклеить. Я не думал, что... Ну, думал, так она ж вон, как по маслу пошла. Думать надо. Капельную? Ну, хорошо, что нет. Нет? Такая именно, вот, которая прям варит. А ни у кого из собой медикаментов нет там? А что такое? Порезал руку. Продирал. Навороченная, это не стоит. Реакция, это прочее. Девочки, дальше Есть чем? Не, а перед бумажная. Надо на сухую, да? на сухую надо. Сейчас я дам хорошую вам салфетку, подождите. Ну да. У меня косметичка есть. Прилипнет, мам. Да нет, тут немножко. Аэрофлот Прилипнет, немножко не накопилось у меня. Нет, Мокрая или сухая? у меня со спиртом с аэрофлота. Надо сухую. Не Там надо. нет, она хотя бы обеззаразит и вообще будет отлично. Она не такая, не косметическая. Сейчас Надя сухую даст. Помирать. Девочки, возьмите. Девочки. Не, ну пусть сначала с этой обработают, с аэрофлот. Господи, да все уже даже успели пописать. Не переживайте. Давать, не давать? Нет. Она прям очень мокрая. Вся в рту. Ну давайте лучше у вас 100 грамм есть. Вот это да. Ну да, кстати, тоже, да. У меня дома на летних сейчас даже еще холодильно. Еще нету, понятно. А, я тоже думаю, Надо открыть.